І вітання, шановні телеглядачі. В ефірі програма докладно і я, Юлія Третько. Сьогодні гість нашої студії, керівник відділу преси та інформації, представництва ЄС в Україні Юргіс Пільчинська. Вітаю вас. Добрий вечір! Сьогодні ви в Кривому Рогі в рамках інформаційної програми Строїм в Україні будь Розкажите, про цю програмі. Ну, это небольшая информационная кампания, которую представительство Европейского Союза проводит э, в регионах Украины, и мы, в принципе, создаем интересные мероприятия, интересные для молодежи, для профессионалов, э, и пытаемся, в принципе, представить те возможности, э, которые наше сотрудничество, сотрудничество с Европейского Союза, европейских компаний могла бы дать Украине. Так что, в принципе, темы, на которые мы, мы говорим, самые разные. Это может быть тема энергетичной эффективности, на которой мы говорили сегодня в Крымом Рыге, э, но может быть, не знаю, тема окруж окружающей среды э, или инвестиции Европейского Союза, инвестиций в бизнес и так далее, и так далее. Ну, какие мероприятия, какие встречи вот уже проведены за время проведения этой кампании? Ну, я думаю, что были, мы уже были в большинство областей Украины. И, как я сказал, в принципе, каждый из них мы пытаемся подобрать тему, которая интересная той области. Это может быть и, например, дискуссия о секторе туризма, или, например, в Одессе это может быть какие-то мероприятия, посвященные торговле, потому что это портовый город. Так что, в принципе, каждый город, каждый регион, он, он очень интересный, он со своими традициями, со своими как бы, взглядами, со своими интересами. А какие приоритеты для нашего региона вы выбрали? Ну, я бы думаю, что для, для Кривого Рога и для, и для того региона, который вокруг города, конечно, тема энергетических сбережений очень важна, потому что здесь очень много индустрии. И, в принципе, здесь видно, что даже небольшие инвестиции в эту отрасль, отрасль могли бы дать очень большие результаты и сэкономить большие деньги. А вот в разных регионах насколько отличается восприятие людей? Как воспринимают, как отзываются от ваших встреч? Какие успехи ну, я думаю, что украинцы сейчас очень, как бы, высокий уровень энтузиазма, потому что я думаю, что страна, как бы, выбор сделала выбор а, насчет европейского пути. А я думаю, что уже есть очень четкое понимание, что страна должна меняться, что должны, должна, должны происходить реформы, которые приближат Украины к европейским стандартам, к стандартам не знаю там технологическим, но и стандартом тоже того, как каждый из нас хотел бы жить. потому что я, ну, я думаю, что все как бы украинцы разделяют понимание, что у нас есть те же самые европейские ценности. мы все как бы хотим жить, по закону хотели бы, что те же самые правила работали на всех очень четко, что судевая система работала, чтобы коррупции были, было поменьше, и что бизнес имел такие условия, что он мог создавать новые рабочие места, что молодежь могла бы работать и чтобы э, социальная сфера э, от здравоохранения до окружающей среды тоже работала так, как она работает в некоторых странах Европейского союза. То есть во всех регионах хотели бы жить хорошо, правильно? Абсолютно. Это, думаю, как бы от, от, одно, от, одно из самых. И я думаю, что сейчас как бы люди понимают, что другого выхода нету, да, нужно в принципе меняться, меняться, менять свой подход, думаю, к, к тому, как как нужно экономически развиваться. Я думаю, что уже есть очень четкое понимание, что Украинские рынки, экспортные рынки, в принципе, они есть в Западе, в Европейском Союзе, потому что если даже смотреть на статистику торговли, мы сейчас очень видим резкий скачок торговли с Европейским Союзом и, конечно, большой пад торговли с Россией. Ну, хоть какие-то позитивные сдвиги. Насколько мне известно, эксперты европейские уже внедряют некоторые проекты в Украине у нас, да? Вот какие эти проекты и как вы отслеживаете эффективность использования выделенных средств Европейским Союзом? Ну, каждый год представительство Европейского Союза в Украине инвестирует около 150 миллионов евро. И это, это деньги, которые идут на гранты, так это не кредиты, их не нужно возвращать, да. И большинство этих проектов, они связаны, в принципе, с улучшением жизни украинцев. И мы, в принципе, конкретно инвестируем в какие-то сектора, ну, например, там, энергетический сектор, да, или там, например, мы стараемся помочь вам сделать реформы, которые бы привели ваши законы а, в ну такие европейские рамки, да? что что законы у вас работали, да, чтобы коррупции были была, по-моему, поменьше. Мы тоже как бы инвестируем деньги, в принципе, в реформы, в ваши реформы. Но тоже есть и проекты, которые инвестируют конкретно в инфраструктуру, например, да. И вот, например, уже почти готов есть проект в Крывом Роге, где Европейский инвестиционный банк и будет инвестировать в, ваш, в вашу систему центрального отопления. И часть этот денег будет грант, а часть этой помощи будет кредитная линия. Ну и опять как бы я думаю, что возвращать этот кредит не будет трудно, потому что а, сейчас например, система есть очень неэффективна, и очень много денег. и тепла как бы идет а, на ветер, и думаю, что этот кредит через несколько лет город мог бы легко вернуть. То есть оправдает себя вложенные деньги? Абсолютно, абсолютно. Если мы говорим о энергетике, так я думаю, это самая, думаю, самая приоритетная сфера сейчас, где нужны инвестиции и где, в принципе, результат этих инвестиций он будет ясен очень и очень за, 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 за краткий период. Ну, как вы уже сказали, наша страна выбрала путь все-таки в Европу. Какова позиция Европейского Союза на сегодняшний день в диалоге с Украиной? Ну, Украина, конечно, один из самых главных партнеров сегодня у Европейского Союза. Это, конечно, самая большая соседняя страна к Европейскому Союзу. И, конечно, Европейский Союз сейчас старается помочь всем, что может Украине, потому что Украина, мы знаем, она не в простой политической, экономической и даже в смысле безопасности непростой ситуации. И здесь, конечно, я думаю, Европейский Союз и члены Европейского Союза понимают, что здесь нужно помочь Украине и стабилизировать ситуацию, и найти политические или дипломатические, дипломатические решения этого кризиса. И потом уже нужно, конечно, выходить на, на, ну, на, конкретную, на конкретное экономическое сотрудничество, потому что это, это сфера, где, где, в принципе, наше будущее лежит. Вот вы затронули тему кризиса. Каково видение европейских специалистов, экспертов в плане того, как выходить из данной ситуации, которая сложилась сейчас в Украине? Ну, здесь э, ответ, если краткий ответ, так нужно, как я говорил, нужно, в принципе, внедрять некоторые реформы в Украине. Конечно, ваша администрация должна бы работать эффективнее и за меньше, за меньше денег. Конечно, страна должна создать атмосферу, которая дружелюбная для бизнеса. Да, так чтобы не было слишком много регулирования бизнес-сектора, потому что ни, никто не будет инвестировать в страну, если там не будет работать хорошо, судевая система, если там не будет, открытости, если там будут какие-то коррупционные схемы, да, так в принципе нужно ну, упрощение, дрегуляция, которая бы помогло бизнесу расцветать. Ну и, конечно, мы можем говорить, что есть много таких секторных реформ, которые тоже как бы Европейский Союз помогает сегодня Украине делать. И это мы говорили, например, о стандартах, европейских стандартов. Мы сегодня помогаем Украине принять технические европейские стандарты. Стандарты по, например, изготовлению пищи, там, мяса, сыра, молока. Потому что эти продукты, они могут идти на экспорт в Европейский Союз. Да? Но пока они делаются не так как не так качественно, как бы хотел европейский потребитель. Так что здесь как бы рынки европейские открыты, но чтобы э, в эти рынки зайти, чтобы занять свою нишу, чтобы нач начать эти экспорты, э, нужно тоже немножко поменять и инвестировать здесь и в Украине. Сделать ну, свои домашние работы чтобы мы соответствовали требованиям. Так? Абсолютно. Да. Среди реформ также часто упоминалось о децентрализации власти. Как в этом направлении ваше мнение? Ну, децентрализация — это, конечно, очень серьезная реформа. Это реформа конституционная. Это тоже реформа, которая должна как бы определить администрационные, территориальные разделы страны. И думаю, что... Украина и э, украинские парламентарии и тоже люди на местах, местная власть, общество, э, все должны как бы участвовать в этом диалоге и и найти ответ, какая модель, э, ну, подошла бы к Украине. Мы как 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 э, представительства, мы, конечно, соглашаемся с многими экспертами, которые говорят, что сегодня слишком много власти сконцентрировано в центре, слишком много власти ушло от людей. И, конечно, есть многие вопросы, ну, там вопросы, не знаю, например, земли, там, городского там устроения, кадастра и так далее, и так далее, которые должны решаться на местах, которых не нужно решать где-то там на, на уровне области или на уровне Киева. И здесь самое главное ну, дать, я думаю, местным властям ту автономную, автономию, включая финансовую автономию, да, чтобы они почувствовали, что то, что они делают, приносит пользу местным людям и, и тоже поможет как бы повысить участие местной громады в жизни города, в жизни области. Так что мы думаем, что децентрализация нужна, но это должен быть открытый, четкий процесс. Кстати, вот о территориях, о географии вы говорите, преподносите, скажем так, идею что Европа это не просто географическое как бы распределение, да, что это идея. Вот что вы вкладываете в свой слоган, и что вы видите в этом? Ну Европейский союз это да, как вы говорите, это все-таки идея, идея даже, даже я, я бы сказал, модель жизни, да, где всем как бы комфортно жить в обществе, где все живет по тем же самым правилам и где в принципе люди де, делят те же самые ценности, ценности, например, что законы должны работать, что они должны работать так же четко для всех, а не только для очень богатых, одни законы эксклюзивные, а для других какие-то это другие. Так что думаю европейская идея тоже включает в себе понимание солидарности и то, что сегодня Европейский союз есть в Украине, что мы инвестируем деньги в Украину, это тоже однозначает, что мы солидарны с вами и хотим вам помочь стать, европейской державы, и державы, где, в принципе, украинский вклад в европейское общество был бы такой, который он и должен быть, такой большой страны. А если спрогнозировать, вот вы уже живете в Европе, вы прошли путь вот от установление скажем так, какие риски для государства на пути евроинтеграции? Ну, самый главный риск, я думаю, это когда люди э, теряют э, теряют визию или теряют политический аппетит э, делать эти реформы. И надо понимать, что, конечно, очень трудно изменить страну за год, два или три. И Украину, которая ну, очень большая страна. Да? И, в принципе, здесь нужно подготовиться ментально для того, что это будет, это будет марафонская дистанция, это не будет спринт, и нужно понимать, что может некоторые результаты, они не будут видны завтра, да, но будут видны через год, два, три, и здесь, конечно, вы можете что-то, например, сегодня вы можете изменить что-то в законодательстве налогов, да, но в другой месяц вы это не увидите в цифрах, но может через год-два бизнес как бы поймет этот урок, он будет платить больше налогов, он будет платить их честно, потому что у них будет уже мотивация эти налоги не скрывать, а оплатить. Ну и то же самое во всех других сферах а, очень, как я говорю, очень таких результатов на следующий день не будет. Так что не нужно, нужно, нужно иметь немножко терпления и немножко такого сплочения ну до да, еще двух-трех лет. Ну в принципе реформы особенно тяжело, наверное, осуществлять на фоне боевых действий, которые сейчас, к сожалению, в восточных областях, и, и забирают жизни людей, и разрушают города. Но Европейский Союз поддерживает Украину и гуманитарной помощью в этом плане. Расскажите об этом. Да, вы совсем правы. Это один из наших э, приоритетов сегодня, это помочь тем людям, которые, например, потеряли все, потеряли работу, потеряли дом, э, которые сейчас ну, стали беженцами в своей стране. И здесь, конечно, Европейский Союз является самым большим донором, и мы уже инвестировали более 120 миллионов евро на на помощь на, на помощь материальную, это может быть одеяла, еда, вода, но тоже тоже на на благоустройние беженцев, на создание даже условий, где они могут получить какие-то компенсации, выплаты каждый месяц. И, и тоже даже до того, что они бы могли бы переклассифицироваться, пере, на, например, на, на новую работу в новом месте, где они были поселены. Так что этот весь весь комплекс этой помощи, которую мы, мы хотим предложить Украине и предложить этим, этим, этим людям. И здесь, конечно, знаете, мы мы, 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 не годим конвои, которые никто не может проверять. Мы стараемся делать эту работу, трудную работу, но не ищем кратких путей. Скажите, пожалуйста, как европейское общество вообще видит разрешение этого конфликта? Действенны ли санкции или все же э, есть необходимость ввода миротворцев? Ну, миротворцы это, конечно, вопрос уже Соединенных Наций. Э, э, Украина такие предложения уже сделала. И это, конечно, будет решаться на уже на международном уровне. Но я думаю. Все в Европе как бы соглашаются, что решение должно быть политическое, решение должно быть дипломатическое, но какое бы ни было это решение, да, оно как бы должно сохранить полный суверенитет Украины в тех границах, которые Украина была в феврале прошедшего года. То есть и Крым украинский, и, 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 восточная часть Украины тоже должна быть в украинских границах. И, и, я думаю, что все усилия, которые Европейский Союз сейчас прилагает, в том же в том смысле и санкции, работают на то, что... что что, в принципе, создать ситуацию, где Россия все-таки поймет, что, что та цена, экономическая цена, которую она платит, и та международная изоляция, в которой Россия сейчас есть, что она слишком великая, и что это как бы вынудить Кремль поменять свою политику. Но уже не единожды были переговоры на самых высоких уровнях. Как вообще европейцы ну, оценивают... Вот результаты тех переговоров, которые не приводят все-таки к перемирию? Ну, Европа и, Европа, знаете, европейские страны, отдельные страны участвуют в этих переговорах. И, конечно, здесь опять пока мы можем говорить только о, о каком-то, о, о, о минских соглашениях, да, которые, как вы говорите, имеют некоторые трудности в их воплощении на, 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 месте. Я бы так хотел сказать, что опять мы как бы, как, как, мы работаем как партнеры Украины и солидируемся с украинской властью, с украинскими тоже людьми. Так что здесь, здесь опять, я думаю, нужно быть терпивым и нужно, конечно, остановить военные действия и потом уже искать искать решение этого кризиса. Да, это действительно очень нелегкая задача для нас. Но все же, кроме трагических таких событий в Украине, есть и позитивные какие-то сдвиги. Да? Какие ваши прогнозы по поводу полноценного вступления Украины в Европейский Союз? Ну, слушайте, у нас сейчас есть, конечно, в Украине Украина и Европейский Союз в прошедшем году подписали договор об ассоциации, договор уже действует. Это как бы стало законом Украины, как и законом Европейского Союза. И, в принципе, этот договор как бы... Ну, он может сказать, он такая, ну, как представляет себе такую карту движения Украины сближение с Европейским Союзом и в самом договоре говорится, что политическая и экономическая ассоциация, которая вот сейчас уже закодирована в этом контракте, она не есть последняя остановка в нашем сотрудничестве. Но сейчас, я думаю, для Украины самое главное, что те реформы, которые вкладаны в ассоциацию, которые Европейский Союз поддерживает и советом, и деньгами, что этот договор бы выполнялся Украиной. Да? я думаю, что вот, ну, 6-7 лет, да, вот, следующих 6-7 лет, я думаю, будет очень важными для Украины, чтобы она показала, что она ну, просто начастую может такой договор выполнить, может реформировать страну может поставить себя в ситуацию, где торговля с Европейским Союзом будет расти, расти, расти. И, и от этого, конечно, будет большая выгода и со самой Украине. И тогда, после вот этих 6-7 лет, конечно, наш диалог насчет будущее наших отношений насчет может членства Европейского Союза он будет совсем другим потому что Украина будет совсем другая другой страной не ли она является сейчас то есть тогда мы все вместе будем готовы для того чтобы сделать следующий шаг я думаю что так было бы как бы натурально шаг за шагом идти потому что они хорошо как бы иметь визию и я знаю, что многие украинские политики имеют визию Украины, Украину, вступающую в НАТО, в Европейский Союз. Но чтобы подойти и почупать эту визию, нужно все-таки сделать еще очень серьезные домашние работы. И вот на них сейчас и должен быть фокус. Но все-таки позитивные перспективы однозначно обнадеживают. Конечно, но над этим нужно будет а, трудно поработать. Спасибо вам большое. Я напомню, сегодня у нас в студии э, руководитель отдела прессы информации представительства ЕС в Украине Юргис Вильчинскис. А я, Юлия Третько, желаю вам всего наилучшего. Всего доброго.